Известный французский историк Марк Ферро как-то сказал: «У каждой нации, или почти у каждой, есть несколько историй, которые накладываются одна на другую и спорят между собой». Одно и то же событие в истории может выглядеть с точки зрения стран по-разному. Например, явный агрессор у одних может выглядеть жертвой у других. Военные преступники — героями, а черные страницы вырваны из истории. Это ящик Пандоры. И тогда как это может отразиться на каждом из нас? Пределы дозволенного. Итог потери Курильских островов. Сахалинская область – уникальный регион России. Она состоит из 59 островов – Сахалин, Манерон, Тюлени и 56 островов Курильской гряды. Особую ценность для России представляют как раз Курильские острова. Во-первых, они богаты природными ресурсами. По предположительным оценкам, в этом регионе расположены месторождения нефти и газа, а акватория Курил — это наиболее значимый район Мирового океана по части добычи рыбы и морепродуктов. Значительная часть рыбы, которая идет на нерест, она как раз проходит через эти Курильские острова. И не случайно у нас район, допустим, Шикотана — одно из наиболее рыбодобываемых районов во всей России. Кроме того, запасов цветных металлов здесь достаточно, чтобы обеспечить страну на несколько десятков лет вперед. На острове Итуруп в районе вулкана Кудрявый расположено самое богатое в мире месторождение рения. Рений используется в космонавтике, авиации, электронике, военной технике. Это дорогой и редкий металл, поэтому он применяется только в тех случаях, когда его использование дает исключительные преимущества перед применением других материалов. Добыча ресурсов пока осложнена природными условиями. Но ведь с каждым годом технологии улучшаются, и поэтому вполне возможно, что когда начнется борьба за природные ресурсы, а эта борьба, скажем так, не за горами, все приведет к тому, что эта борьба за месторождения, вот эти островные, околоостровные, они будут усиливаться. Борьба, о которой идет речь, так или иначе ведется уже сегодня. Одной из своих важнейших задач Япония видит возврат Курильских островов. Но не только богатство природных ресурсов объясняет стремление Японии завладеть Курилами. Помимо экономических интересов, японцы преследуют интересы стратегические. Дело в том, что Охотское море в настоящий момент является внутренним морем России. Если Курилы будут переданы Японии, оно приобретет статус нейтральных вод. Это значит, что в Охотском море могут заходить без нашего разрешения все и заниматься там хозяйственной деятельностью и рыбным промыслом. Потеряв острова, Россия утратит ресурсы целого моря. Кроме того, военно-морской флот Японии вместе со своими союзниками в лице США будет вправе проводить учения и совершать маневры вдоль береговой линии континента, а это может угрожать безопасности Российской Федерации. Если Япония получит эксклюзивное право владения, получит юрисдикцию над Южной Курильской грядой, наш флот Тихоокеанский в этом направлении будет находиться в состоянии такого озерного флота и без права выйти в Тихий океан. На сегодняшний день юг Курильских островов — это единственные собственные ворота России для выхода к Тихому океану. С наступлением холодов северные проливы — пролив Крузенштерна, Буссоль, Уруп и пролив Фриза — перемерзают. В результате остается один путь к Тихому океану — это Кунаширский пролив.
случае передачи, допустим, Кунашира японской стороне, мы действительно потеряем важнейший стратегический проход, который не только позволяет нашим судам проходить через этот проливы, но и не допускает, так скажем, потенциального противника прохода через эти проливы. Борьба за Курилы берет начало с февраля 1945 года, когда было принято решение о вступлении СССР в войну с Японией. При этом в случае победы было решено вернуть Советскому Союзу южную часть Сахалина и Курильских островов. К началу сентября 1945 года советские войска полностью заняли территорию Курил. Похожая ситуация произошла и с Калининградской областью, и с Карелией. После окончания Великой Отечественной войны эти территории отошли Советскому Союзу. Никаких претензий бывшие владельцы до настоящего момента не предъявляли. Однако в случае передачи Японии Курильских островов в адрес России могут последовать заявления о территориях, ранее принадлежавших другим странам, ведь создается международный прецедент. Это ящик Пандоры. Не стоит открывать ящик Пандоры, поскольку последуют очень серьезные последствия. Что касается, допустим, Японии, то, как вы знаете, Япония имеет территориальное притязание не только к нам, и к Южной Корее, и к Китаю. Поэтому передача нами островов Японии может рассматриваться Японией как возможность дальнейшего возврата, как они считают, своих собственных территорий, что приведет к усилению конфронтации с Южной Кореей и с Китаем. Передача Японии островов подорвет позиции нашей страны как державы, способной защитить территориальную целостность, и будет расценена мировым сообществом как слабость, а не как акт доброй воли. Нет никаких гарантий, что, вернув себе южную часть Курильских островов, Япония остановится. Сперва она потребует Курилы целиком, а затем сможет претендовать и на Сахалин. В этом случае велика вероятность реализации плана НАТО по захвату Российской Федерации, в результате чего от огромных территорий нашего государства останется только центральная часть. Вот к таким последствиям может привести отказ от Курильских островов. Чтобы решить задачи национального характера, Японии необходимо воздействовать на общественное мнение. Вот зачем японцы переписывают историю в угоду себе. Нам необходимо понимать реальное положение дел и всеми силами противостоять влиянию такой пропаганды.